Вот эта встреча. Сколько лет прошло, не вспомнить даже. Сползало солнце в птичьи гнезда, стыл фонарь на страже. Я не сдержалась. Как ты постарел, обрюзг, о боже! Ты улыбнулся, подмигнул мне и сказал: ты тоже. Мы рассмеялись оба, словно стали молодыми, а не смешными стариками, сгорбленно седыми. Нам было, встретившись опять, что вспомнить, что поведать и вновь цитировать, читать друг другу Кастанеду. Забытые стихи, обрывки фраз и анекдотов. Со вздохом узнавать, что из друзей уж нет кого-то. Сердечный разговор весь мир до нас двоих вдруг сузил. И руки наши, как давным-давно, сплетались в узел. Так отступали годы. Мы, влюбляясь, молодели. А птицы из согретых солнцем гнезд все пели, пели. Как ты красив, шептала я подушке ночью синей. Ты в лифте пел, она была и есть моей богиней.